У кыргызов есть великолепная пословица. Близкий сосед лучше, чем дальний родственник. Понимаете? А ближайшими соседями по ментальности, по мировосприятию, по философии, по мировоззрению, по мироощущению Советский Союз намного ближе. Наше поколение, наверное, является именно тем звеном, который преемственность могут обеспечить, передать следующему поколению. Вот, допустим, сейчас 20-летние не понимают Курскую дугу, Сталинградскую битву, Ленинградскую блокаду, битва за Москву. Они не понимают. Мы сегодня говорим, что наши выиграли чемпионат Европы или чемпионат мира по хоккею, там, по футболу чемпионат мира. Наши выиграли, дети не понимают, кто такие наши выиграли. Когда мы говорим, что сборная России выиграла, говорят, какие они наши. И они, подрастающее поколение, не понимают, почему в 2014 году в Сочи будет проходить зимние Олимпийские игры, и мы наблюдали, следили, кто выиграет, Корея или Сочи. И когда мы начали праздновать, что мы выиграли, им этого не понять. Как это мы выиграли? У нас до сих пор уже на генном уровне сидит чувство Советского Союза, чувство братства, чувство братства. И накануне Великой Победы георгиевскую ленту покупаем, там завязываем, ездим и празднуем. Подрастающее поколение этого не понимает. Чего мы празднуем? С чего это так? И очень тяжело, если вот эти вот ценности мы упустим, и мы не сможем передать. Очень больно будет тогда, когда смотришь фильм «Освобождение» и радуешься, в некоторых местах хоть 40-й раз смотришь, иногда плачешь. И им этого не понять. Это самая опасная тенденция. Очень опасная тенденция. И наша задача вот это все передать следующему поколению, чтобы они не потеряли вот это чувство. Не зря я, будучи секретарем Совета Безопасности нашей страны, проводил зорницу так называемую, Союз Иссык-Куль 2007, Союз Иссык-Куль 2008. Эти подростки 7, 8, 9, 10 классов из Армении, с Белоруссии, с России, с Таджикистана, с Казахстана, вы знаете, как они чувствовали себя единой командой? Плакать хочется. Неужели мы всего этого потеряем? Тогда можно сразу писать, человек потерял самого себя, если у нас эти чувства не будут сохранены. Кыргызстан – это уникальное государство. В 1917 году, когда Великая Октябрьская революция произошла, это на благо, это на счастье кыргызского народа. Не будь Великой Октябрьской революции, я сомневаюсь, что Кыргызстан сегодня мог бы стать аграрно-индустриальным государством. Мог бы стать самостоятельным государством. Это очень большой вопрос. Вот эти лжепатриоты, они должны знать об этом. Если они обучались где-то там и понимали, и воспринимали историю, изучали так, как они преподавали, они глубоко заблуждаются. Великая Октябрьская революция – это счастье для кыргызского народа. Благодаря этой революции, потом благодаря Советскому Союзу, Кыргызстан стал самостоятельным государством, Кыргызстан стал тем, кем сегодня является. Мощнейший потенциал, научно-культурный потенциал. Это все благодаря Советскому Союзу. Взрыв, вот смотрите, в Грузии, Кутаиси, взрыв, памятник павшим великим воинам во время Второй Великой Отечественной войны. Это человечно? Это античеловечно, конечно. Это бесчеловечно. Я служил в Германии, в группе советских войск Германии. И я тогда посмотрел Трептев парк, каким умилением относится немецкий народ к советским памятникам. Я своими собственными глазами видел, вот этот народ, народ культурный, народ, безусловно, имеющий право на счастье, на будущее. Они относятся к истории. Вот, я был в Хельсинки, Финляндии. Там памятник, Сенатская площадь русскому царю. Но они не считают завоевателем. Это история. Историю не надо искажать. История, она не подвластна ни под какую идеологию. История – это факты. Были. Почему мы, будучи депутатами, отстояли на центральной площади памятник Ленину? Ни в одном государстве, наверное, не сохранились памятники Ленину, как в Кыргызстане.
В любой областной центр поезжайте, памятник Ленину. Ничего страшного, ничего зазорного в этом. Памятник Кутузову. Пожалуйста, в моем родном селе стоит памятник Кутузову. И что? Почему Кутузова? Я не знаю, там УПД назывался Управление Памирской дорогой, и перед управлением, перед конторой, перед зданием стоит памятник Кутузову, Михаила Илларионовича. Может быть, тогда дань уважения величайшему полководцу, что он практически спас Россию 1812 года. Пожалуйста. И мы должны почитать историю. Мы должны поклоняться перед историей. И мне до боли обидно, когда показывают, что ветераны Великой Отечественной войны ограбили. Это, извините меня за такое выражение, уроды настоящие. Они побили, они украли боевые награды и продали за 3-4 бутылки водки. Это разве люди? Это не люди. И точно такое же отношение у нас в Кыргызстане. Я рад, что 3 героям Советского Союза, участникам Великой Отечественной войны, будучи секретарем Совбеза, успел при жизни подарить автомашину. ВАЗ-2107. Помните этот момент. И, к сожалению, сегодня ни одного героя не остался. Живым. Живых нету никого. Это больно. И эти чувства, наверное, передаются уже на генном уровне. Ну, во всяком случае, вот нам уже передались от наших отцов. Да? Безусловно. Я люблю слушать старые военные песни. Послушайте Марка Бернеса. Ну, я тоже люблю, у нас папа любит. Да. Пожалуйста, со слезами на глазах. Или, пожалуйста, Расула Гамзатова и Журавли. Это какое чувство? Это какое чувство? Я не знаю, надо быть безумным животным, чтобы не чувствовать и не понимать боль и в то же время гордость